Друзья, всем привет! На связи установочный центр БАЗ-93. Заехал вот такой вот Ченган на установку сигнализации Pandora DX40. Пора холодов уже наступила, в Краснодаре немножко похолодало. Всех ждем к нам на установочку автосигнализации. Также в этом автомобиле мы устанавливаем видеорегистратор с камерой заднего вида. Перед-зад будет снимать. Здесь у нас гранта. В ней устанавливается аудиосистема. Под сидушечки все красиво. Все змеечки. Вот так вот установили пищалку по желанию клиента. Поэтому все ждем, дорогие друзья, на установочку БАЗ-93.